Томас, поздоровайся. Всем привет. Ребята, всем привет. Вы на канале Смачная Хвилинка с Лёва. Давайте приготовим сегодня обалденно воздушный омлет, Як хмаринка, ребята. Ваши дитки будут захватить захвате, будут всегда его есть, потому что реально он очень вкусный и очень необычный, и такие воздушные и прекрасные, Ребята, подписываемся на канал, ставим лайки. Погнали, готовьте. Ребят, берем 4 яйца. У меня такие яйца, знаете, не маленькие, а такие среднего размера, хорошие. И отделяем Ребята, желток добавляем чуть-чуть соли и чуть-чуть перчика по вкусу. И прямо хорошенько взбываем. Все, ребята, взбылы. Минутки две я взбивал, не больше. Ребят, ставим сковородочку на мелкий огонь. Вышкового масла и чуть-чуть олейки. Разогреваем сковородку, чтобы масло растопилось. И выключаем сковородку. Все, ребят, масло растопилось. и заливаем. Сковородка выключена. При выключенной сковородке. Все, ребята, вот так распределяем. Желтки сюда влылы. Берем белок, ребят. И так само добавляем чуть-чуть соли и взбываем до пенки, до белой. Все, ребят, взбили и у нас выходит вот такие стакан здоровый. Все, ребят, и теперь вот эту всю красоту берем ложечку вот так и вылаживаем. По чуть-чуть. Сильно не придавливаем, а так, слегонца. Все, ребят, вот так, вот так разравниваем. Не сильно вдавливаем, а так, слегонца, а вот так чуть-чуть. какая. И накрываем, ребятки, крышечкой. И на самый медленный огонь, какие у вас есть. Нет. Все, ребят, 8 минут здесь да прошло, до 10 минут. И вот такая у нас красота, вот такая выходы. Время, ребят, вот так разрезаем. Красавчика такого. Ребят, и ложим вот так вот и на одного. И вот такая красота у нас выходы. Ребят, ну что, пробуем? Обалденный вообще. М -м -м. Ребят, пробуйте. Это очень вкусно. А дитки будут вообще в захвате. Подписываемся на канал. Ставим лайки, ребят. Бомба.